Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Добрый день всем. Напишите, хорошо ли вам нас слышно. Надеемся, что вы прекрасно себя чувствуете. C'est un plaisir de vous retrouver pour ce webinaire. На самом деле, я очень рад сегодня снова встретиться с вами на нашем вебинаре. Donc, ce webinaire va être dédié aux produits LV et OS. Наш вебинар будет посвящен двум новым продуктам. Это LV и OS. Donc, démarrons tout de suite par LV, qui est le produit de la gamme Direct Hit qui offre la meilleure protection contre le stress oxydatif. Давайте начнем с LV, продукта, который входит в гамму Direct Hit и предлагает вам самую лучшую, самую мощную защиту от оксидативного стресса. Alors, pour fonctionner, le corps humain a besoin d'oxygène. Итак, для того, чтобы функционировать, человеческий организм нуждается в кислороде. Il joue un rôle clé dans la production d'énergie, mais paradoxalement, il produit aussi des déchets nocifs. Кислород играет ключевую роль в производстве энергии, но парадоксальным образом он также во время дыхания производит отходы производства, так называемые вредные продукты переработки. Lorsque nous respirons, l'oxygène capte les électrons de certaines molécules et crée des radicaux libres. Во время дыхания кислород ворует электроны у некоторых молекул и создает так называемые свободные радикалы. Les radicaux libres, ce sont des molécules avec un ou plusieurs électrons non appareillés. Свободные радикалы – это молекулы с одним или несколькими неспаренными электронами. Ces molécules sont instables et peuvent donc détruire d'autres cellules du corps. Это нестабильные молекулы, которые могут повредить, разрушить другие клетки организма. Pour contrer les radicaux libres, notre corps produit des antioxydants. И вот чтобы противостоять свободным радикалам, наше тело производит антиоксиданты. Les antioxydants, ce sont des substances qui neutralisent les radicaux libres en donnant un électron. Антиоксиданты – это такие вещества, которые нейтрализуют свободные радикалы, жертвуя им свой электрон. L'effet neutralisant des antioxydants aide à protéger l'organisme contre le stress oxydatif. Таким образом, нейтрализующий эффект антиоксидантов помогает защитить организм от окислительного стресса. Une fois neutralisés, les radicaux libres deviennent inoffensifs. И в результате, после нейтрализации, свободные радикалы становятся абсолютно безвредными для организма. Nous parlons de stress oxydatif lorsqu'il y a un déséquilibre entre les radicaux libres et les antioxydants. Мы говорим о окислительный стресс, когда речь идет о дисбалансе между свободными радикалами и антиоксидантами. Le stress oxydatif provoque la dénaturation de nombreux éléments de notre corps, tels que les protéines, les lipides et les glucides. Окислительный стресс вызывает денатурацию, то есть потерю природных качеств многих элементов нашего организма, белков, липидов, углеводов, и, следовательно, повреждает наши клетки. En général, le corps est capable de maintenir un équilibre entre les antioxydants et les radicaux libres. В своем естественном состоянии организм вообще способен удерживать этот эквилибр, этот баланс между антиоксидантами и свободными радикалами. Mais lorsque c'est insuffisant, une supplémentation en antioxydants devient nécessaire. Но иногда бывают такие ситуации, когда естественной защиты организма бывает недостаточно, и тогда нужна поддержка антиоксидантами извне. LV, c'est un complexe de puissants antioxydants qui protègent les cellules contre le stress oxydatif. Таким образом, мы создали LV, который является комплексом самых мощных антиоксидантов, которые защищают клетку от окислительного стресса. LV contient des superfruits tels que l'açaï et la baie de goji. ЛВ содержит суперфрукты, такие как ягоды асаи и ягоды годжи. LV contient également des antioxydants issus de plantes, tels que le thé vert, les pépins de raisin
la quercétine, le lycopène et le SOD. Также ЛВ содержит антиоксиданты из растительных веществ, таких как зеленый чай, виноградные косточки, кверцетин, ликопин, супероксид дисмутаза. LV possède aussi des antioxydants issus de procédés de fermentation, tels que le transresveratrol, la coenzyme Q10 et le glutathion. Также ЛВ содержит антиоксиданты, которые являются продуктом процессов ферментации, такие как трансресвератрол, коэнзим Q10 и глутатион. Enfin, il contient des oligoéléments essentiels que sont le zinc et le sélénium. Также ЛВ содержит незаменимые олигоэлементы, такие как цинк и селен. Alors, à qui est destiné le produit LV? Давайте поговорим о том, кому же предназначен, кому следует использовать продукт ЛВ. Ce qu'il faut savoir, c'est que tout le monde est concerné par le stress oxydatif, mais plusieurs facteurs contribuent à une surproduction de radicaux libres. На самом деле каждый из нас подвержен окислительному стрессу. И есть факторы, которые влияют непосредственно на перепроизводство свободных радикалов. Un des facteurs aggravants peut être des carences alimentaires. Одним из таких печальных факторов могут быть недостатки в питании. Un autre facteur peut être le mode de vie qui ne soit pas sain, c'est-à-dire avec du tabagisme ou de la consommation d'alcool. Есть факторы, которые проистекают из нашего стиля жизни, например, табакокурение, употребление алкоголя. Enfin, les autres facteurs aggravants sont les facteurs environnementaux, tels que la pollution ou une surexposition au soleil. Также факторы, которые исходят из окружающей среды, как загрязнение воздуха, загрязнение воды, воздействие солнца. Voyons maintenant quelles sont les améliorations qui ont été apportées au produit SV. Давайте вместе с вами посмотрим, какие улучшения были внесены в формулу ЛВ. Nous avons complètement repensé le produit SV pour en faire un puissant antioxydant. На самом деле мы подошли совершенно с другой стороны. Мы действительно очень тщательно продумали состав ЛВ для того, чтобы сделать его действительно очень мощным антиоксидантом. Nous avons ajouté des antioxydants primaires, c'est-à-dire ceux avec un fort effet protecteur. Мы добавили так называемые основные антиоксиданты, то есть это те, которые обладают самым мощным защитным эффектом. Le SOD, le glutathion et la quercétine viennent s'ajouter à la coenzyme Q10 qui était déjà présente dans le produit. К уже присутствующим в формуле коэнзиму Q10 мы добавили супероксид дисмутазу, глутатион и кверцетин. Nous avons ensuite ajouté des actifs titrés en polyphénol, à savoir le thé vert et les pépins de raisin. Также мы добавили активные ингредиенты, титрованные по содержанию полифенолов. Речь идет о зеленом чае и виноградных косточках. Nous avons gardé l'açaï et nous avons ajouté le second superfruit qui est la baie de goji. Мы сохранили в формуле экстракт ягодов асаи, но добавили еще один суперфрукт, это ягоды годжи. Concernant les minéraux, nous avons conservé le sélénium et ajouté du zinc. Что касается минералов, мы также сохранили селен и добавили в формулу цинк. Alors, commençons par quelques mots concernant les antioxydants provenant des superfruits. Давайте немножко поговорим об антиоксидантах, которые мы получаем из суперфруктов. Alors, la baie d'açaï est une baie qui pousse sur les plantes sauvages au Brésil et qui sont récoltées manuellement entre le mois de mai et de juin. Экстракт плодов асаи, то есть плоды асаи – это ягоды, которые растут на диких плантациях в Бразилии. Их собирают вручную именно в период с мая по июнь. Les étapes du procédé de fabrication sont effectuées en France. Все этапы производства осуществляются во Франции. Concernant les baies de goji, elles sont riches en polysaccharides. Что касается ягод годжи, они очень богаты полисахаридами. Les baies de goji sont largement utilisées dans l'alimentation et dans la phytothérapie.
Экстракты ягод годжи широко используются как в пищевой, так и в фитотерапии. La baie de goji est connue dans la pharmacopée chinoise comme étant le fruit du bonheur. В китайской фармакопее ягоды годжи называются гоу цидзи и переводятся как плод счастья. Ces deux superfruits sont connus pour leur effet antioxydant. И эти два суперфрукта действительно широко известны своими антиоксидантными свойствами. Maintenant, concernant les antioxydants issus de plantes. Теперь перейдем к антиоксидантам, которые содержатся в растениях. Nous avons la feuille de thé vert et l'extrait de pépins de raisin qui sont riches en polyphénol. В нашей формуле у нас есть экстракт листьев зеленого чая и экстракт виноградных косточек, которые особо богаты полифенолами. Les polyphénols protègent les lipides sanguins du stress oxydatif. Полифенолы защищают липиды крови от окислительного стресса. Les polyphénols préservent également l'élasticité des vaisseaux sanguins, contribuant à une circulation sanguine normale. Также полифенолы сохраняют эластичность кровеносных сосудов и способствуют нормальному кровообращению. Concernant la quercétine, elle est d'origine végétale. Elle provient du Sophora japonica. Кверцетин, который мы использовали в формуле ЛВ, также растительного происхождения, и происходит он от растения Sophora japonica. Le Sophora japonica détient la plus grande concentration naturelle en quercétine. В природе именно Sophora japonica обладает наибольшей природной концентрацией кверцетина. Le lycopène est lui aussi d'origine végétale. Il provient du melon. Также ликопин растительного происхождения. Le lycopène fait partie de la famille des caroténoïdes. Il a donc de fortes propriétés antioxydantes. Ликопин, который входит в семейство каротиноидов, обладает большими антиоксидантными свойствами. Enfin, le superoxyde dismutase. И, в конце концов, супероксид дисмутаза. C'est une enzyme qui provient d'une variété unique de melons français de très haute qualité. Это такой фермент, который мы получаем из уникальной разновидности французской дыни очень высокого качества. Le SOD est l'antioxydant le plus puissant sur le marché. И на самом деле, наверное, вы знаете, что супероксид дисмутаза – это один из самых сильных антиоксидантов, которые существуют на современном рынке. Parlons maintenant des antioxydants provenant des procédés de fermentation. Давайте поговорим об антиоксидантах, которые мы получаем в процессе ферментации. Commençons par le transresveratrol. Начнем с трансресвератрола. Plus de 12 000 publications scientifiques et plus de 200 essais cliniques vantent les mérites du transresveratrol. Более 12 тысяч научных публикаций и более 200 клинических испытаний прославляют необыкновенные качества ресвератрола. Le resveratrol contribue à un mode de vie sain. Ресвератрол просто необходим для здоровья, для здорового образа жизни. Notre matière première est pure à 98% et est produite via un procédé innovant de fermentation de levure. Ресвератрол, который мы используем в формуле ЛВ, является особо чистым на 98% и производится с использованием инновационного процесса дрожжевого брожения. Concernant la coenzyme Q10. Что касается коэнзима Q10, la coenzyme Q10 agit comme une défense naturelle contre le vieillissement et l'oxydation de notre corps. коэнзим Q10 действует как естественная защита против старения и окисления нашего организма. Elle fait partie de la famille des antioxydants endogènes. Коэнзим Q10 входит в семейство эндогенных антиоксидантов. Cela signifie qu'elle est naturellement produite par les cellules de notre corps. Эндогенных означает, что этот коэнзим производится натуральным образом клетками нашего организма.
De ce fait, la coenzyme Q10 est particulièrement bien absorbée par l'organisme. Таким образом, даже привнесенный извне коэнзим Q10 прекрасно абсорбируется организмом. Enfin, concernant le L-glutathion, И перейдем к глутатиону. le L-glutathion est impliqué dans notre système de défense contre les radicaux libres. Глутатион также входит в нашу естественную защиту организма от свободных радикалов. Voici enfin quelques mots sur les antioxydants provenant d'oligo-éléments. Давайте немного поговорим о антиоксидантах, которые содержат микроэлементы. Donc, le zinc et le sélénium contribuent au fonctionnement normal du système immunitaire. Цинк и селен, содержащиеся в ЛВ, способствуют нормальному функционированию иммунной системы. Ils contribuent ainsi à protéger les cellules contre le stress oxydatif. Также они способствуют защите клеток от окислительного стресса. Pour conclure sur LV, je dirais que c'est la parfaite combinaison des antioxydants provenant de diverses origines. И в заключении нашего рассказа хочу сказать, что ЛВ – это идеальная комбинация антиоксидантов различного природного происхождения. LV soutiendra l'organisme contre l'excès de radicaux libres et par conséquent, il réduira les dommages causés par les molécules instables. ЛВ избавит организм от избытка свободных радикалов и, следовательно, уменьшит повреждения, вызванные этими нестабильными молекулами.